Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы нихуя. Все тут сгорело, разнесло. 3 января 2024 год встречаем. Снаряд 2 раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Вот такая вот хуйня. Ярик, дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки. Жесть. А где Вовка-то? Живые нет. Охренеть. Живые нет. Ракета. Алло, вон яма, воронка. До дома не долетела. Да, да, все вроде живые, дома были.